Не за горами новый учебный год. Этого события с нетерпением ожидают все юные жители Сосногорска. А пока подготовкой к 1 сентября занимаются образовательные учреждения. В этом году на проведение капитальных и текущих ремонтов в школах и детских садах района выделено свыше 20 миллионов рублей. В летний период проведен текущий ремонт во всех 38 образовательных организациях, в 7 капитальный и частичный ремонт кровель и стен зданий. Очень приятно видеть то, что школы подготовились, проведены ремонты, частично заменена мебель, где-то поменяли окна. То есть дети придут в свои любимые школы после такого долгого перерыва и с радостью приступят к получению новых зданий. Также на создание безопасных условий из республиканского бюджета на условиях софинансирования выделена субсидия свыше 3 миллионов рублей. На эти средства в школах и детских садах проведена работа по модернизации автоматической пожарной сигнализации и систем управления эвакуацией. Установлены автономные системы экстренного оповещения, оборудуется видеонаблюдение и охранная сигнализация. Приобретены ручные металлоискатели. В одной образовательной организации проводится замена ограждения по периметру. Что касается 5-й школы, мы посмотрели, многие моменты понравились. Видно, что старались люди, что, в принципе, много чего поменяли. Но, конечно, бы хотелось бы еще, чтобы немножечко преобразилось, чтобы наши школы приняли более современный, конечно, вид. Что касается нововведений, то сразу в 4 школах проводятся работы по созданию центров образования цифрового и гуманитарного профилей «Точка роста». Проведены ремонты учебных кабинетов и рекреации под фирменный стиль центра. Приобретена новая современная мебель. На данный момент в школе сделан косметический ремонт 2 кабинетов и коридора в вестибюле рекреации, где будет находиться зона коворкинга. В 2 кабинетах и в рекреации закуплена мебель, это столы, стулья рабочие, место для работы учителя, диванчики, пуфы, то есть столы для коллективной работы, то есть все, что необходимо в дальнейшем, чтобы дети могли спокойно заниматься. Стеллажи под оборудование, оборудование мы пока еще ожидаем, то есть еще прибудет. И в дальнейшем ждем, что прибудут еще столики для шахматной зоны, то есть где дети будут играть в шахматы, и тоже столы для коллективной работы, столы-трансформеры. В скором времени во все точки роста поступит новое оборудование. 3D-принтеры, очки виртуальной и дополненной реальности, квадрокоптеры, ноутбуки и оборудование для кабинета технологии. Все это будет ждать школьников уже 1 сентября. В детских садах тоже проведена большая работа. Заменены окна и полы, построены новые теневые навесы. Наш детский сад готов к новому учебному году. В этой группе, здесь у нас группа предназначена для детей с года до 2, сделал вообще большой капитальный ремонт. Мы заменили двери, мы заменили полы, приобрели новую мебель. Вы как видите, столы, стулья, мягкая игровая мебель, детские кроватки, постельные принадлежности и также буфетную. Отметим, что все 38 муниципальных образовательных организаций прошли проверку без замечаний и готовы к началу нового учебного года. Влада Гришаева и Евгений Юрин, Вести Тимана, Сосногорск. Юная жительница Сосногорска Александра Дмитриенко стала победительницей регионального конкурса для молодых журналистов, организаторами которого выступили ведущие средства массовой информации Республики Коми. Конкурс был объявлен в начале года. Его участники пробовали свои силы в различных жанрах журналистики. Кураторы площадок давали конкурсантам теорию, после чего участники выполняли задания. Они нам давали материал, скидывали видеоуроки, и уже в конце урока было задание. Мы его выполняли и отправляли на проверку. Какие-то критиковали, то есть объясняли ошибки, какие-то сразу опубликовывали, где-то подработали и опубликовали. Эпидемия коронавирусной инфекции внесла свои коррективы в проведение конкурса. С учетом сложившихся условий начинающие журналисты работали в онлайн-режиме. Многие корреспонденты в таком формате работали впервые, однако это не помешало им публиковаться в региональных средствах массовой информации. Нам присылали задания, и мы выбирали, о чем писать. Самый интересный был это интервью мы брали у Ильи Хвостова, участника шоу «Голос». Он приезжал в Ухту, и нас попросили взять интервью. И я взяла у него интервью, мы, то есть, общались, в интернете все.
В этом году Александра Дмитриенко пойдет в 11 класс кадетской школы. В будущем планирует получить профессию журналиста в одном из сыктывкарских вузов. Также девушка уже год посещает занятия Сосногорского молодежного медиацентра. Напомним, появился он благодаря республиканскому проекту «Народный бюджет» в 2019 году. Силами муниципалитета в городском доме детского творчества подготовлены помещения, а на региональные средства закуплено оборудование для современной телестудии с профессиональной видеокамерой, студийным светом и монтажным компьютером. За прошедший год ребята принимали активное участие в республиканском форуме «Медиакач», и их участие было высоко оценено экспертами. Пробовали себя в качестве ведущих, телеоператоров, журналистов, снимали репортажи на социально значимые темы. Педагоги учат ребят производить видеосъемку и монтаж, осуществлять подготовку сценариев для видеороликов, используя для этого различные жанры. Это и постановочное видео, репортаж, интервью, скетч, мини-фильмы. Стоит отметить, что в течение года через медиацентр прошли почти 150 юных сосногорцев. В настоящее время Дом детского творчества уже набирает талантливых ребят на новый учебный год. Андрей Калиничев, Евгений Юрин, Вести Тимана, Сосногорск.